Вот у меня какой-то тут шланг порвался. Пока непонятно, надо на базу тянуть. На базе там разбираться надо будет. Что там лопнуло. Короче, гидравлическое масло все выбежало. Сейчас вот теперь машины другой погрузчик грузит. Вот у нас сегодня, вчера и сегодня дождь идет. Такой, правда, небольшой. Пройдет, потом перестанет, потом опять идет. Вот этот вот журнал заполняю, путевку. Сейчас поеду на смену. А еще заправиться надо будет. Вот наши машины стоят тут в ряд все. Таким большим кузовом вот. В этом кузове они возят щебень на продажу.